Друзья, смотрите, вот старая модель пылесоса, вот такой пылесос у меня, уже давным-давно не могу купить к нему никаких мешков, а родные, ну, мешки к нему были только бумажные, они закончились, эта фирма давно ушла с России, еще до всего на свете, там, с 2008 года мешков уже было не купить, были большие запасы, но они тоже закончились, поэтому я применил вот такую вот историю, просто взял тряпочку с микрофиброй, вот так вот я туда заправил, как-то, ну и вот таким образом собираю мусор. Вполне нормально работает. Так что, друзья, пользуйтесь и не выбрасывайте хороший пылесос.